этой луже водятся невероятных размеров существа. Вы будете в шоке, какие существа могут быть в таких маленьких болотах. Рыбак, как обычно, прокидывал небольшую лужицу, и на очередном пробросе у него что-то зацепилось на том конце лески. Кажется, там что-то большое. Он боролся с ней несколько часов, и даже у берега. Она не сдавалась и продолжала сопротивляться. Наконец, вымотав рыбу, он смог ее поднять. Только посмотрите, каких размеров сома он достал, а ты бы хотел поднять такой трофей. Пиши комментарии.